Реакция кошек на будильник. С вами я, Артур Хацуна. Или Артур. Смотрите на поведение кошечки, как моя Маруся пытается найти телефон, который свой. Надеюсь, вам нравится такого формата видео. Рестлинг. Кто победит, Зая или Маруся? Серый у нас Зая. Маруся темненькая.
Ну все, Марусечка, завершили наш сеанс. Спасибо, что вы были с нами. Маруся, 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 Маруся. Скажи пару слов зрителям. Скажи. А вдруг ты будешь звездой вместе с Заячкой, а? Звездочка Марусечка. Моя солнышко. Мою хорошая кошечка. Такую кошечку. Такая миленькая кошечка. Ну вот, с вами был я. До новых встреч и новые видео. Я думаю, вам будет нравиться контент с кошечками. Скажи. Маруся. Маруся. Марусечка. Маруся. Все. Маруся. Зая. Зая. Убежала Марусечка. Ну вот, с вами был я. И до новых встреч. Маруся, иди сюда. Попрощайся с зрителями. Скажите всем, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Нам будет очень интересно и весело. Ну хотя бы просто и за подписку тоже буду благодарен. Ведь если я буду видеть, что вам нравятся такие интересные ролики с нашими кошечками, я думаю, они станут звездочками и популярными. Они такие интересные, просто вы не видели много интересного. Зая, Маруся. Все, давай. Иди сюда, дорогая. Иди сюда, мое солнышко. Скажи привет. Иди сюда. Недовольная кошка. Зая, иди сюда. Иди сюда. Ну ладно, они уже устали. О, у меня сейчас есть одна идея. Они только что так интересно играли. Ну, дальше просто рассмотрим кошечек. Это у нас Зая. Заинька, скажи что-то. Скажи что-то. Ладно. Давайте найдем Марусю. Маруся. Все, передавай всем привет. Скажи. Все, передаю всем привет. Все, пока, подписывайтесь. Мы будем рады вас видеть. Мы будем всегда рады вас видеть. Да, Маруся, скажи, ты будешь рада видеть? Ты будешь рада видеть, а? Испытываем терпение кошки.
Что там интересного? Я не знаю, что я буду сейчас делать. Так, наверное, мне надо туда спуститься вниз. Я думаю, надо спуститься, да. Давайте я спущусь. Да-да. О, я пошла вниз. Ура! Я пошла вниз. Я-то спряталась. Зрителей камера. Что там? Ничего нету. Там же ничего нету. Что ты копаешь? Нет, все-таки что-то там появилось. Может, так ты это сделал. Кто-то не любит публику, да? Маруся. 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 Да. И такая королева. Развалилась. Да. Какая ты красавица. Смотри, какая ты красивая. Да, ты моя умничка. Такая кошечка. И что ты на нее смотришь? Ну что ты ко мне пристал? Почему ты меня снимаешь? Разве я такая интересная, что ты меня так снимаешь на камеру? Ну скажи честно. Я Маруся, я тут лучше всех. Да, завидуйте мне. Завидуйте, да, я вот так приляжу. Мне очень нравится так лежать. Да, очень нравится. Ай, как я хвостиком виляю. Мне не очень это нравится, конечно, что хозяин меня снимает. А что там интересного? Что там интересного хозяин делает? А? Может, там такое интересное? Когда же хозяин уйдет? Что-то там есть. Что-то загадочное. Что-то загадочное там, да. Что там загадочное, Марусенька? М? Что там загадочного? Да, кто-то любит внимание. Вспомни, как ты раньше игралась, только я не успевала заснимать тебя. А, Маруся? Людям нравится, когда кошечки интересно ведут себя. Играют, да? Скажи, я буду знаменитой? Меня все полюбят. Да. Я буду стараться, а хозяин мне будет вкусняшки покупать. Поэтому, пожалуйста, я вас прошу, подпишитесь и делитесь видео, если оно интересно. Я думаю, было очень интересно. Потому что если вы не будете подписываться, хозяин не будет давать тебе добавку. Добавку вкусняшек, которые я очень люблю. Я думаю, для меня вы постараетесь. Видите, как я хвостиком вам виляю? Прям. Я вам настойчиво говорю. Да, я вам настойчиво говорю. Я думаю, вам будет очень интересно, да? Ведь интересно. Же ж хозяин меня снимает, ну хватит уже. Хозяин, ну что ты меня снимаешь? Я не хочу. Я не хочу, нет, я все-таки, может, немножечко посмотрю на вас. Я посмотрю на вас. Какая красивая я, да? Я нравлюсь. Я всем нравлюсь. Да? Скажи, я нравлюсь. Давно у нас на канале ничего интересного не было. А потому что обычно снимать нечего. Вот. А сейчас появилась. Вот и мы немножко под музыку потанцевали. Поигрались. Да. Устроили бой с Заей. Это было так здорово. Ну все, я устала. Спасибо всем, что вы нас смотрите. И в дальнейшем будут выходить новые интересные видеоролики. Все зависит от того, насколько вам сильно нравится. И я что-нибудь для вас придумаю. Спасибо всем. Ну, а я пойду спадки. Да, все. Я буду спадки. Хозяин меня любит. И вы тоже полюбите нас. С вами я, Марусечка. Артур Лис или Артур Хадсон.
Просто мне нравится очень такая фамилия, поэтому... Кому интересно, можете узнать. Все. Спасибо всем. До новых встреч. Маруся, скажи что-то на прощание. Да. Ну что ты ко мне пристал? Ну что ты ко мне пристал? Отстань от меня. Отстань от меня. Ты меня слышишь? Отстань от меня. Да. Да, я хочу поиграть с хозяином. Да, вот так. Вот так. Вот так вот. Да. Да. Хозяин, ну что ты ко мне лезешь? Ну отстань ты от меня. Ой. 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 Да. Вот так. Вот так. О, вот так. Лапочки. Отстань от меня, хозяин. Ну что ты ко мне пристал? Ну что ты ко мне пристал? Вот ты пристал ко мне. Вот пристал ко мне и все. Ты пристал ко мне. Чего ты пристал ко мне? Давай. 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 На. Давай. Убежал. Зая, а что вы скажете нам на камеру, а? Что вы расскажете? Да. Давай, давай, зайка. Такой хорошая кошка. Кто у нас тут хорошая кошечка, а? Кто тут у нас такая заинька? Такая Зоя. Зоя. Хорошая Зая, да. Зоя хорошая. Да. Зрители знакомятся с нашими кошечками, какие они красивые. Да. Да, типа, хозяин, отстань от меня, что ты ко мне пристал? Ну, что ты ко мне пристал? Да, отстань от меня. Ну, пожалуйста, ну, отстань от меня. Ну, отстань от меня. Ну, что ты? Ну, что ты ко мне пристала? Ну, что ты пристал? Оставь меня в покое. Ну, оставь ты меня. Ну, смотри, мне не нравится, когда ты меня гладишь. Ну, что ты лезешь, а? Что ты мне массаж делаешь? Ну, отстань от меня. Да, отстань от меня. Ну, что ты такой, а? Что такое? Ты такой хозяин. Вот пристали ко мне, хозяин. Почему ко мне пристали, хозяин? А? Хозяин, почему ты ко мне пристал? Да, почему ты ко мне пристал? Ну, послушайте, как Зая умеет говорить. Давай, скажи что-нибудь. Скажи что-нибудь, Зайцка. Скажи всем. Скажи всем, дорогая. Скажи всем, как ты любишь всех, а? Будешь давать нам классные видосики, а, Зайенька? Будешь давать видосики, да? Ну все. С вами была Зая. Вот так. Все. Всем пока. Зая. Пока. Зая. Зая.